Приветствую вас, уважаемые зрители, вы на канале мастерской Гиммото. И в качестве пациента у нас сегодня такая китайская поделка, как Lifan GR200. Хотелось бы сразу отметить то, что выглядит он намного качественней, нежели предыдущая китайская поделка, собственно, Mustang. Видео, о котором было ранее на канале. Мотоцикл также после падения, отбитой подножки, есть некоторые потертости на пластике. Это будем лечить. Также вытянулась цепь. Будем менять цепи звезды. А также образовался смазчик цепи автоматический. И цепь мажется тут на данный момент моторным маслом прямо из двигателя. Это тоже надо будет устранять. Как можем наблюдать, в окошке полное отсутствие масла. Ну, как говорится, есть две новости, хорошая и плохая для владельца данного мотоцикла. Как изначально думали, сальник вала ведущей звездочки вполне себе живой. А смазчик цепи реализован посредством вот такой вот трещины в двигателе. Ну а вот эта лужица, это собственно все масло, которое вытекло с двигателя. С автосмазчиком цепи покончено, крышка заварена. Масло течь теперь не будет. Ну, собственно, это до следующего раза, когда порвется цепь. Пробегу у мотоцикла 9000 с небольшим. Но имеется в нем более интересная проблема. Не знаю, как сейчас будет слышно на камеру или нет, но попробуем. Вот такой неприятный звук доносится из мотора. Ну вот, похоже, и причина стуков. Сейчас сниму, погляжу, чего там случилось. Тут я понимаю, что без пояснительной бригады не обойтись, так как исчез фрагмент видео, где я объясняю, почему меня понесло в сцепление. Казалось бы, все очевидно. Двигатель работал без масла, поэтому приехал коленвал. Но не все так однозначно в данном случае. После того, как я отремонтировал крышку генератора, залил масло, запустил двигатель, при выжиме рычага сцепления стук не исчезал, но явно менялся его характер. Поэтому я и полез в сцепление и обнаружил там кое-что интересное. Для того, чтобы открутить корзину и центрифугу, пришлось быстренько изобрести вот такой ключик. Это я уже посрывал гайки, поэтому откручивается легко. Все ближе и ближе добираемся до снятия корзины. Сейчас посмотрим, что там. А по корзине-то так все и в порядке. От чего же на ней такой люфт? Разобрал корзину и ни хрена, честно говоря, не понял. А потом как понял и охренел. Сейчас поподробнее расскажу, что к чему. Чисто случайно у меня оказался полуразобранный двигатель, он ждет запчастей, но у него имеется корзина, так сказать, здорового человека. А именно, чем же она отличается? Вроде бы она также имеет наружную часть, внутреннюю часть. Между ними набираются диски фрикционные и стальные. Имеется тарелка, которая их сжимает посредством вот этих пружин. Имеется шток. Шток давит тарелку с той стороны. С той стороны привод сцепления у нас находится. И через вот такой подшипник передается усилие на тарелку.
диски освобождаются от зацепления. И мы имеем возможность переключить передачу, либо плавно тронуться с места. Есть другая система, когда привод сцепления находится в правой крышке, то здесь специальная вилка, она, получается, тянет за этот грибок. Также через такой же подшипник. Это не суть. Суть в том, что даже с открученной, как видите, гайкой, что наружная часть, что внутренняя часть стоят без люфта. Даже не притянут. И каждая вращается на своем валу, независимо. Вот нагляднее. На наружной части корзины мы имеем стальную вставку. Плюс там имеется бронзовая втулка с насечкой под смазку. Вот, думаю, вот там. И одевается она сюда плотно, хоть и от руки, и люфта не имеет. Весь, плюс еще вдобавок, весь этот бутерброд стягивается гайкой. А это корзина курильщика. Что с ней не так, спросите вы? Объясняю. Привод сцепления здесь находится в крышке. То есть, по идее, должна быть специальная вилка, которая будет вытаскивать грибок, тем самым выводя диски из зацепления. Но нет, здесь все намного интересней. Имеем вот такой вот бутерброд. Грибок у нас, получается, давит на подшипник, который впрессован в вот эту ромашку. Подшипник, я замечу, обычный шариковый. Он не предназначен к боковым нагрузкам. Но нагрузки здесь не постоянные, и система данная жизнеспособна. Итак, усилие у нас приводится на эту всю ромашку, и она уже в свою очередь выжимает заднюю часть этого бутерброда. То есть между вот этой и вот этой стенкой для работы сцепления необходимо некоторое пространство. И поэтому вот эту часть корзины не закрепить никак. Имеется шайба, которая стояла вот здесь. Но смысла от нее никакого, все равно есть люфт. И как его выбрать, я пока не представляю. Возможно, между этой шайбой и корзиной что-то стояло, но я ничего не обнаружил. Ни стружки в масле, и фильтр вот этот был абсолютно чистый. В общем, было все в порядке. Никаких осколков, ошметков, ничего не было. Логики данного решения я не понимаю. Может, у вас есть объяснение на сей счет или какие-то мысли, то добро пожаловать в комментарии. В общем, снял я двигатель, и что здесь обнаружилось? На 90% я был уверен, что коленвал целый, он не пострадал. Но причина обнаружилась. Это следы перегрева. Как на поршне, так и на цилиндре. Видно продольные полоски. Вот. Внезапно двигатель на месте и двигатель собран. Не стал я ничего снимать, потому как ничего, на мой взгляд, интересного здесь нет. А нет, потому что двигатель я собрал так, как был, на старых запчастях. Приняли решение ничего не менять пока что. От перегрева пострадал только цилиндр
и юбка поршня. Кольца остались целые, они не залегли, алюминия на них не наволокло, компрессию он держит. Кроме этого неприятного ритмичного стука, ничего в принципе страшного в этом нет. Как уже умрет оно окончательно, тогда уже заменим цилиндр вместе с поршнем. Оно-то и стоит копейки в принципе, но все-таки стоит. Поэтому и приняли такое решение. В некотором смысле Китай меня снова приятно удивил. Обычно на китайских мотоциклах, тех, что я сталкивался, места здесь очень мало. Если здесь присутствует клапанная крышка, то ее можно снять в каком-то определенном положении распредвала. Это один из вариантов. Второй вариант — это присутствуют круглые заглушки для замера и регулировки зазоров. Но в любом из этих двух вариантов нужно сломать руку в 3 местах, чтобы это все сделать. Как видите, здесь места предостаточно, даже не пришлось снимать бак, снял только боковые накладки пластиковые. И сами окна, они овальной формы. Так что регулировать здесь все очень удобно и все доступно. Зазоры оказались в порядке. Можно было сюда не заглядывать. Впускные 0,08, выпускные 0,1. Но вот следующий момент мне непонятен. Как можно видеть, здесь у нас установлена метка Т для регулировки зазоров. А вот шестерня распредвала стоит как-то непонятно. Обычно, если брать, даже те же самые японские мотоциклы, метки на распредвалах располагаются параллельно ребрам. Как можем здесь заметить, то левая метка стоит гораздо выше, нежели правая. Также на самой головке есть вот такие вот отливки. Непонятно, то ли это метки должны с ними совпадать, либо это просто какой-то брак литья. Все-таки это китайский мотоцикл. Надо будет найти мануал и уточнить этот момент. Так должно быть или все-таки не должно так быть. В общем, мотоцикл полностью собран. Можно сказать с большой натяжкой, что он готов. Если не учитывать цилиндр. Цепь звезды поменены. Подножка и кронштейн восстановлены. Заварены и покрашены. И если вы видите данную концовку этого видео, то значит видео вышло раньше, чем умер данный цилиндр с поршнем. Как я и говорил, ничего в этом криминального нету, кроме неприятного ритмичного стука. Что касаемо шестерни распредвала, то мануала я не обнаружил в сети на данный мотоцикл и двигатель. Я когда собирал мотор, просто попробовал на зуб сместить шестерню распредвала. И тогда получается наоборот. Метка задняя смотрит вверх, это опущено вниз. Если брать по уровню ребер цилиндров. Также и не совпадает с теми метками, якобы метками, которые находятся на головке. Я вернул все в то положение, как и было. То же самое касается и корзины сцепления. Думал, ломал голову, как ее зафиксировать. Наружную, так скажем, обойму корзины. Но толкового ничего не придумал. Тоже, в общем, оставил как есть. Выходит, сколько выходит. На данный момент
Двигатель стал работать потише, но это, я думаю, ненадолго. Ну а собственно на этом все. Как-то так. Всем пока.